как-то, допустим, показывается, подсвечивается опыт Бенгуриона израильского, но там другая ситуация. Там, во-первых, там не, такая армия, как российская, и не с такими средствами поражения есть. Даже иранская армия, ну, они рядом не стояли с российской. То есть, а дальность, естественно, намного дальше. Понятно, Бенгурион, во-первых, там, когда запускается, запускалась сама тема работы этого аэропорта, там очень было такое серьезное, мощное прикрытие ПВО, самолеты были оборудованы системами, начиная от системы РЭБа, каждый самолет практически, который выполняет там задачи, заканчивая некоторыми механизмами отстрела тепловых ловушек. То есть очень много проблем, но тем не менее, израильтяне прикрыли свой аэропорт, но вложили туда очень много, то есть ну, это, это очень большие капиталовложения для того, чтобы обеспечить работу одного гражданского аэропорта в условиях ведущихся боевых действий, перманентных, неважно, как, как угодно, но тем не менее, это, это серьезно, вряд ли нам это по силу, это раз на данный момент. Во-вторых, самая большая проблема, самая большая опасность работы аэропорта любого и военного, кстати, в том числе, это глиссады. Глиссады полупланирования, то есть захода на посадку, ну и, понятно, взлетный, взлетный курс. Почему? Самолет на малых скоростях, хоть на посадку, хоть на взлете, идет рядом с землей. То есть это очень хорошая цель для любого ПЗРК. Mm -hmm. Любой переносной зенитно-ракетный комплекс сбивает эту цель, которая светится, как новогодняя елка военные самолеты, допустим, ну, еще с Афганской войны, если кто помнит, военные самолеты, когда заходили на аэродромы, допустим, в Афганистане в том же, практически падали с большой высоты, то есть там очень такие крутые глиссады снижения для того, чтобы, допустим, подходить уже к полосе на более, с более высокой глиссадой, для того, чтобы обезопасить себя от позырка. Та же самая картина и на взлет. То есть идет определенный разгон в горизонте до высоты а дальше, потом максимальный угол набора. Но это, это военные самолеты.